Так случилось, что на меня подали заявление о том, что я якобы клеил на поселке сахарного завода какие-то листов. Ну, милиционеры в свете последних событий от радости изготовили постановление и админпротокол, который перешел благополучно в нашу городскую исполкомовскую админкомиссию. Админкомиссия полтора часа заседала, хотя решение уже было принято. Есть на видео предыдущем. Используя свое право, я обжаловал действия административной комиссии в Котовском городском суде. Спасибо Богу, спасибо судьям. Они приняли законное решение, справедливое, и полностью меня оправдали. Вызнали постанову незаконную и скасували право. Вот так правильно, юридическим языком. Это очень радует. И вообще последние действия радуют. Наш суд наконец-то становится третьей ветвью власти равноправной. Поэтому хочу посоветовать всем, кто обращается в суд. Не надо конфликтовать с судьями, не надо ссориться. Доказывайте доказательствами, свидетельствами, убеждайте статьями законов. Потому что никто, кроме суда, в нашем государстве не обяжет ни милиционеров, ни прокуроров, ни чиновников, и нас в том числе, исполнять законодательство. Желаю всем удачи, обращайтесь в Это самый безопасный и самый нормальный путь решения споров.